Приветствую всех на канале «Жизнь женщин». В последнее время стало модно говорить, что мир принадлежит молодым, и вести себя надо соответственно. На этой волне многие женщины после 60 лет начинают чувствовать себя неуютно, словно они вдруг стали недостойными полноценной жизни и счастья. Со всей ответственностью заявляю, эйджизм – это просто мода, которая пройдет, а прекрасная зрелость вне времени и моды. Из чего состоит счастье? Прежде всего, надо отбросить в сторону стереотипы любого рода, потому что все мы разные, и не существует общего для всех рецепта счастья. Для кого-то счастье во внуках и даче, для других в путешествиях. Кто-то всю жизнь мечтал начать писать картины или танцевать фламенко, ездить верхом или говорить по-испански. А есть и такие, кто не собирается оставлять работу, потому что любимое дело никогда не надоедает. Как же наполнить свою жизнь радостью? Глядя на многих сверстниц, перешагнувших 60-летний рубеж, ни о каком старении, ни о старости даже думать не хочется, настолько они полны сил, молоды душой и телом. Причем чем старше человек, тем более счастливым он себя ощущает. У таких людей меньше проблем с сердцем, чем у тех, кто считал себя несчастным. Основной причиной, почему люди после 60 лет чувствуют себя несчастными, являются мысли о том, что пенсионных накоплений в старости им будет недостаточно для счастливой жизни на пенсии. Исследования показали, что ощущение счастливой жизни на пенсии не гарантируют ни деньги, ни слава, ни красота. Счастливыми считают себя люди, получившие образование, имеющие крепкую семью, хороший социальный статус и надежных друзей. Ощущение счастливой жизни на пенсии добавляет и здоровый образ жизни. Это минимальный набор физических упражнений, а также отсутствие вредных привычек, курения и злоупотребления алкоголем. Еще одно условие для счастливой жизни на пенсии – это нормальный вес. Как оказалось, этот факт не менее важен, чем умение адаптироваться к кризисным ситуациям жизни на пенсии. Человек сам развивает в себе ощущение счастливой жизни после 60 лет. Единого ключа к счастливой жизни на пенсии не существует, но есть целый набор важных составляющих – родственники и друзья. Чем шире и глубже отношения с окружающими, тем счастливее жизнь на пенсии. Считается, что точно так же, как стресс может вызывать недуг, дружба и счастье обладают защитным эффектом. Дружба оказывает гораздо большее влияние на счастливую жизнь, чем доход. Семейные отношения на пенсии. Счастливый брак делает жизнь на пенсии счастливой для любящих супругов и добавляет мужчине 7 лет жизни, а женщине около 4 лет. Наличие смысла жизни. Вера во что-то большее, чем ты сам, будь то религия, духовность или некая жизненная философия. Долгосрочные цели жизни. Цели, над достижением которых нужно работать, продвижение которым доставляет счастье. Позитивная психология утверждает, что поступки и действия человека имеют значительное влияние на удовлетворение жизнью. Психологи предлагают 10 научно доказанных способов, помогающих сделать жизнь на пенсии счастливой. Цените каждый момент жизни. Не бойтесь изменений в своей внешности. Подумаешь, прибавились лишние морщинки, зато сколько свободы получили. Остановитесь и понюхайте розу, понаблюдайте за поведением животных. Те люди, которые старались наслаждаться каждым моментом жизни на пенсии, показывали значительное улучшение показателей счастья и снижение депрессии. Избегайте сравнения себя с другими пенсионерами. Сравнение себя с другими наносит вред самооценке и вашему счастью жизни на пенсии. Лучше сфокусируйтесь на своих достижениях, которыми вы удовлетворены. Не ставьте деньги на первое место. Люди,
которые ставят деньги на пенсии на первое место в списке приоритетов, рискуют заработать низкую самооценку и депрессию. Чем больше мы ищем удовлетворения в материальных вещах, тем меньше мы находим его там. Найдите себе хобби. Именно хобби подарит вам новые знакомства, новые впечатления и не даст извилинам в голове засохнуть. Наполните свою жизнь смыслом. Вспомните, что в молодости получалось у вас лучше всего, к чему лежит сердце. Заводите друзей, сохраняйте семью. Счастливые люди имеют хорошие семьи, друзей и отношения. Для счастливой жизни на пенсии нужны не просто отношения, нужны близкие отношения, которые основаны на понимании и заботе. Почаще улыбайтесь, даже если вам этого не хочется. Счастливые люди видят повсюду возможности и успех, даже на пенсии. Когда они думают о будущей жизни на пенсии, они делают это с оптимизмом. А когда они вспоминают прошлое, они вспоминают только хорошее. Будьте благодарными. Исследования показали, что люди, которые пишут письма благодарности тем, кто помог им в жизни, значительно счастливее тех, кто этого не делает, и меньше подвержены депрессии. Делайте зарядку. Доказано, что физические упражнения также эффективны в лечении депрессии, как и лекарства, только значительно дешевле и не имеют побочных эффектов. Помимо лечебного эффекта, регулярные упражнения вызывают выделение эндорфинов, гормонов хорошего настроения, и чувство самоуважения, успешности и счастья. Делитесь. Благотворительные акты, добровольное участие, пожертвования приносят даже больше пользы здоровью, чем занятия спортом. Прощение, радость от чужого успеха, передача опыта имеют прямое отношение к счастью. Жизнь после 60 у тех, кто тратит деньги на других, гораздо счастливее по сравнению с теми, кто тратит деньги исключительно на себя. Радуйте себя. На нашу маленькую пенсию очень тяжело путешествовать, но я предлагаю внимательно посмотреть вокруг и найти прекрасное рядом с тем местом, где вы живете. Маленькие двухдневные путешествия принесут в вашу жизнь новые положительные эмоции и впечатления. Используйте эти шансы. Или сходите в кафе с любимой подругой. Чашка кофе и пирожное в симпатичном заведении поднимут настроение. Возможно, эти советы помогут вам почувствовать себя увереннее и счастливее. Время на пенсии проводите с правильными людьми, от которых вы получаете только положительную энергетику. И помните, ваша жизнь на пенсии только в ваших руках. Верьте в себя, слушайте, что говорит вам ваш внутренний голос, и доверяйте только своей интуиции. А еще начните говорить комплименты, с кем общаетесь. Научитесь прощать других и себя. Помогайте тем, кто в этом нуждается. Напишите в комментариях, а как проходит ваша жизнь на пенсии. Не забудьте подписаться на мой телеграм-канал, чтобы не пропустить самое интересное. А я благодарю всех за лайки, репосты и отзывы. До новых выпусков. Пока!